Всех приветствую, дорогие друзья, и для сегодняшнего видео нам понадобится три вещи. Ручка, блокнотик и ваше воображение. Почему воображение? Потому что из-за недостатка воображения у большинства людей возникает один и тот же вопрос. Док, можно ли сделать гравировку на такой-то или такой-то клавиатуре? И я вас сейчас просто научу, как определять, можно сделать или не можно. Я сразу предупреждаю, я не техник, я не физик, я не химик, я не технолог, поэтому все, что я вам сегодня буду рассказывать, это именно строение. Это не технология производства. Не надо меня спрашивать, выдержит ли шлифовку верхний слой пластика и тому подобное. Я в этих вещах не специалист. Хотите попробуйте. Я сегодня вам расскажу с позиции подсветки. Можно ли выгравировать на кейкапах какой-либо клавиатуры кириллицу с подсветкой. И для начала мы рассмотрим, естественно, самый простой вариант. Опять же, я не очень умею рисовать, но чисто схематически все будет понятно. Мы рассмотрим самый популярный, самый дешевый, самый простой вариант. Крашеный ABS пластик. Вообще, суть всего дела заключается в том, чтобы провести свет от диода через кейкап к вашим глазам. Все, что мы видим, это отражение света, которое улавливает наше зрение, наши глаза, мозг обрабатывает и тому подобное. Итак, крашеный ABS кейкап. Для начала нарисуем сам кейкап, чтобы было понятно, о чем речь. Вот так вот выглядит у нас кейкап. Чисто схематически. Без всяких там стемов, штоков и тому подобное. Здесь у нас диод, от которого идет свет. Обычно у крашеных ABS кейкапов используется ABS пластик без красителей. Для чего это нужно? Он становится такой белесый и очень светопроводящий. Он улавливает свет, он напрямую может немного света пропускать. Плюс ко всему, он, как знаете, если вы возьмете какую-то бутылку типа Mountain Dew и посветите на нее фонариком, окажется так, что практически все стенки у этой бутылки начинают издавать небольшое свечение. Это за счет светопроводимости данного материала. Оптоволокно немножко на этом, конечно, построено, но не совсем так, не суть. Если бы мы оставили полупрозрачно, без красителей ABS пластик кейкапа в таком виде, он бы просто весь светился. А нам нужно сделать так, чтобы светились исключительно буковки. Поэтому на заводе его покрывают такой маленькой вот такой вот слоем, абсолютно практически незаметным слоем краски. Обычно это используется черная краска. И покрывают кейкап абсолютно весь краской. Для чего это нужно? Для универсализации производства. Так вот, в данном случае я вот специально оставил здесь такую вот прореху для нашего будущего рассказа. В данном случае кейкап перестает полностью проводить свет, потому что пластик у нас здесь хоть и светится внутри, но лучи света не пускает дальше, к вашим глазам. Поэтому нам нужен лазерный станок. И в чем универсальность? Как запрограммировали вы этот лазерный станок, те символы он вам и выжигает. Неважно, китайский, латинский и так далее. Главное подготовить вот такие вот болванки. Это очень дешево. Просто наклепал сет, покрасил его и гравируй как хочешь. И лазером происходит, вот как вы видите, здесь отсутствует краска. Лазером выжигается верхний слой краски. И вот я вам покажу стрелочки, и через вот эту вот прореху начинает проходить свет. Потому что здесь у нас нету черной краски, и здесь нету черной краски. Вот здесь у нас остается вот такая вот небольшая прорешка, в которую пробивается свет. И, естественно, все эти прорешки делаются в виде определенных символов. И через эти символы пропускается свет. И вы это все прекрасно видите. Прошу прощения. Чем это легко и просто? Тем, что в любой лазерной мастерской вашего города могут прожечь этот тонюсенький слой краски. Она легкая, она отлично прожигается. И несмотря на то, что, конечно, она тоненькая, она достаточно прочная, уже
прочная, потому что уже мало какие кейкапы облезают в течение года, скажем так. Уже некоторые держат и более 2, 3, 4, 5 лет. Раньше такого, конечно, не было. Очень много краски облезало. Но все равно она очень легко снимается с этого кейкапа. Поэтому в этом вся фишка крашеного ABS пластика, в его универсальности и в его дешевизне. Теперь посмотрим идеальный вариант кейкапа Double Shot. Это может быть ABS, не ABS, я вам сейчас все расскажу. Рисуем диод и рисуем кейкап. Почему идеальный, вы сейчас все поймете, я вам потом покажу пример неидеального кейкапа. Идеальный кейкап имеет вот такое вот строение. И у него здесь имеется определенная такая выштамповка. И сверху уже, почему он называется Double Shot, вы сами можете понять через переводчик. Здесь имеется вот такой вот чехольчик. Вот так вот выглядит Double Shot кейкап. Для того, чтобы были видны различия, я вам зарисую все это дело вот таким вот простым образом. Это может быть одинаковый пластик. ABS, ABS, PBT, PBT, POM. Это может быть пластик с различными какими-то свойствами. Это может быть одинаковый пластик, но разный по своей раскрашенности. К примеру, этот черный, этот белый, этот черный, этот красный. И так далее и тому подобное. Это могут быть различные виды пластика, например, ABS, PBT, PBT, POM. Это может быть пластики различные по своим физическим свойствам. Это не светопроводящий, это цветопроводящий. И для чего все это делается? Для долговечности. Одно дело стереть вот этот вот непонятный слой краски, пусть и по нынешним меркам достаточно мощный и химически устойчивый. Другое дело сточить вот такую вот огромную финтифлюху из пластика. Да еще вот этот символ, вот эта выштамповочка, это и есть символ, который вы видите через Double Shot кейкапы. Получается так, что вы стираете и этот пластик, и этот символ, и символ у вас никогда не пропадет. Может быть, там через 150 лет, когда ваши пальцы сотрут этот слой вот до этого слоя и эту вот выштамповочку, тогда, может быть, кейкап будет стерт полностью. Ну, это очень такое дело, непонятно, когда это случится. И рассмотрим случай гравировки вот данного кейкапа, идеального. У нас здесь будет, к примеру, PBT, а вот это будет прозрачный POM пластик. И вы понимаете, что сделать вот эту вот выштамповочку можно только на заводе, на определенные линии. И эта линия будет клепать исключительно одну, к примеру, русификацию, то есть латинский и кириллический символ. А это значит, целая линия будет работать лишь на СНГ регион. В то время как здесь вы наклепали любое количество кейкапов, и лазерный станок жжет просто неимоверное количество различных вариаций. Здесь все надо делать на линии. К примеру, к вам попала клавиатура, американка, лишь английские символы, латиница, и вам хочется сделать кириллицу. Чисто теоретически ее можно сделать. Как? Надо каким-то образом, рассматриваем идеальный кейкап, убрать вот этот слой. Я вам сейчас вынесу всю эту картину вот в отдельный такой вот вид. Вам надо сделать так, вот, к примеру, вот нарисуем вот таким вот образом все это дело. И вот здесь вот светопроводящий слой. Это, к примеру, вот этот участочек, который мы увеличили. Вам надо сделать так, чтобы получилась ямка в слое несветопроводящего пластика. А вот здесь вот будет светопроводящий пластик, и здесь будет прорываться свет. Но из-за того, что верхний слой пластика достаточно толстый, вам нужно как-то этот дефект уладить, чтобы он для пальцев не был ощутим. Потому что туда будет забиваться пыль, грязь и тому подобное.
Можно залить все это дело какой-нибудь эпоксидкой прозрачной. И получится вот вровень вот такая вот финтифлюшечка, которая будет пропускать вроде как свет. Но это с точки зрения идеального кикапа. Не у всех клавиатур есть идеальные кикапы. У вас, возможно, не будет таких средств, чтобы прожигать идеально ровные вот такие вот фигулечки. Идеально ровные ямки в несветопроводящем пластике. Поэтому, скорее всего, это дело пройдет мимо вас. Есть третий вариант не идеальных даблшот кикапов. И сейчас я объясню, что это такое. Не идеальный даблшот кикап выглядит примерно, это просто набросок, примерно вот таким вот образом. Это выштамповочка, а сам пластик кикапа у нас идет вот таким вот образом. То есть вот это все у нас не светопроводящий пластик. Вот так сейчас я его зарисую. А вот это все светопроводящая такая маленькая пластиночка с выштамповкой. Вроде то же самое. С позиции производства дорого. С позиции гравировки чуть попозже. С позиции износа все очень и очень хорошо. Потому что то же самое толщину вам нужно стачивать. Но в чем его неидеальность? Тем, что вот эти вот стенки и основная масса вот этой вот нижней пластины, она остается свободной. Грубо говоря, здесь небольшой пятачок светопроводящий с выштамповкой. Если вы захотите сделать чисто теоретически вот такую гравировку, выбрав, к примеру, вот это место, получится так, что, давайте я вам его опять же увеличу, вот куда-нибудь сюда. Получится такая ситуация. В этом случае вы дойдете до светопроводящего пластика, вы прожжете лишь, грубо говоря, половину толщины, в то время как получить свет в этом случае вам нужно прожечь полностью весь слой светонепроводящего пластика. Из-за чего? Из-за того, что площадь вокруг вот этой вот выштамповочки, этого как раз второго шота, она очень мала. И вы можете попасть так, что, выбрав вот это, к примеру, место, у вас не будет второй подложки. Вам придется прожигать просто всю толщу не светопроводящего пластика. Но даже в этом случае есть небольшой выход, и он чисто теоретический. Я не знаю, как его воплотить в жизнь. Ставите сюда внутреннюю заслоночку и заливаете под ровень какой-нибудь эпоксидной смолой. Потом вот эту заслоночку убираете, и получается так, что у вас вот выштамповочка без внутренней какой-то части. Я не знаю, как она будет держаться. Может быть будет, может быть не будет. Суть не в этом. Чисто теоретически это сделать можно. Ну и сама вообще суть гравировки. Сейчас меня спросят, а можно ли сделать просто гравировку, ну чтобы она не светилась, ну просто чтобы была. Можно? И сейчас объясню, как. Любой пластик, абсолютно любой пластик, чисто теоретически можно выгравировать. Почему? Потому что лазер работает на вот такое вот выжигание. И нам не важно, светопроводящий это пластик, не светопроводящий это пластик. Нам нужно на поверхности пластика сделать вот такое вот углубление. И с этим может справиться лазер или какой-то любой другой способ. И вы можете оставить эту канавку. Тогда у вас получатся такие фантомные символы. Вы будете видеть только под определенным углом. Немного чувствовать их тактильно. Но никак они себя не будут выдавать. Кому это рекомендуется? Это рекомендуется тем людям, которые не хотят портить общую эстетику клавиатур. Но если у вас за клавиатурой сидит еще какая-нибудь лемоман, то тогда вам нужно наполнить данную канавку краской. Это может быть синяя, черная, красная, белая краска. Но идеально вровень с кикапом ее не совсем получится сделать. Почему? Потому что, обычно вот только вот так вот. И
Чисто теоретически это очень надежный способ. Почему? Потому что, несмотря на то, что здесь краска будет желтеть, она будет немного стираться, но сотрется она до уровня кейкапа. А основной, вот этот вот желобок, всегда будет наполнен краской, и это будет очень хорошо. Это то, что вы можете сделать в городе, чисто теоретически в этом случае сделать у себя где-нибудь и так далее и тому подобное. Различные способы сублимации — это уже чисто техническая часть, которая возможна исключительно на производстве. То есть тогда, когда вы можете прокрашивать пластик еще жидкий в толще его. Ясен пень, что вы дома этого не сделаете. В общем-то, вот такие вот дела. Я рассказал вам о подсветке, рассказал о 3 видах кейкапов, самых распространенных. Выводы делайте сами, фантазируйте сами. Пока-пока. Thank you.